Пастор. Vamos a entrar a las partes de presentación. Сейчас мы войдем уже непосредственно к презентациям перейдем. Y hermanos, es lo que Dios nos ha permitido ver y hacer con la iglesia. Дорогие братья и сестры, это то, что нам Господь позволил увидеть посредством церквей. Si en algún momento usted nota que algunas cosas no se aplican del todo, Если вы в некоторые моменты видите, что некоторые вещи не могут быть полезными для этой местности, porque su experiencia pudiera ser diferente, потому что ваш опыт показал нечто другое, yo estoy seguro que Dios puede buscar la manera de que eso funcione я con usted. уверен, что Господь сможет найти метод или показать, как оно может работать посредством вас. Los grupos pequeños Малые группы no surgen por la casualidad. не производственные такие, они не появляются сами по себе. Pero cuando un líder Но когда один лидер de la iglesia local, из местной церкви de la conferencia, приезжает на конференцию, el mismo pastor, сам пастор, descubren que al menos 4 elementos deben unirse, они видят, что как минимум 4 элемента должны hay объединиться, resultados poderosos. и будет невероятный результат. Voy a pedirle aquí. Я хочу попросить этого человека, чтобы прошел со мной. Le vamos a llamar a él el liderazgo de la iglesia. Мы его назовем лидерство малой группы. Pero él solo no puede hacer las cosas. Но он не может сам делать вещей. Él necesita de un compañero Он нуждается в помощнике, que se llama planificación. который называется планирование. Liderazgo, Лидерство, planificación, estrategia. планирование. Pero estos dos elementos sin las personas adecuadas no funcionan. Но эти два элемента без надлежащих людей не будут работать. Él va a necesitar Он будет el нуждаться. pastor. Hoy el pastor. Y va a necesitar, el pastor va a necesitar de la iglesia. Они будут нуждаться в пасторе, и пастор будет нуждаться в De церкви, la iglesia local. в местной церкви. Y entonces los cuatro И таким образом четверо, hacen la fuerza de la iglesia. они являются силой церкви. Si estos 4 elementos Если эти 4 элемента, se sueltan, no если funcionan они las cosas. отпустят друг друга, они не будут работать. Si usted ha escuchado que en algún lugar, Если вы слышали, что в каком-то месте, en alguna parte, в какой-то стране los grupos pequeños funcionaron, малые группы работали, ahí está la fuerza. вот это является сила. Solo que no deben soltarse. Но они не должны друг друга отпускать. Si el liderazgo dice, Если лидерство скажет, no quiero trabajar con planificación, я не хочу работать с планированием, no funciona. так не будет работать. Si planificación estratégica dice, no, yo no quiero con el pastor. Если планирование скажет, не хочу работать с пастором, Y si el pastor dice, если пастор yo скажет, no quiero con la iglesia, я не хочу работать с aunque церковью, la iglesia no quiera soltar, no даже если funciona. церковь не хочет ее отпускать, Los всё равно 4 tienen que estar unidos. 4 должны эти элементы находиться в. Cuando un grupo pequeño, vuelvan a unirse, Вы можете объединиться. aquí, vuelvan a unirse. Объединиться. Cuando un grupo pequeño Когда малая группа está bautizando, крестит, Dios está bendiciendo, Бог благословляет. pero hay esfuerzo unido. Но тут совместный труд, совместные силы, усилия. El liderazgo de esta iglesia Лидерство этой церкви se hizo para producir было создано для того, чтобы давать, almas para el reino de los cielos. чтобы производить новые души для небес. La planificación estratégica, Планирование, стратегическое планирование. Dios lo ha permitido en su iglesia Бог разрешает это para producir almas для para el того, reino de los cielos. чтобы появлялись новые души. El pastor Пастор, está en la iglesia он находится в церкви, porque debe preparar потому что он должен подготовить a la iglesia para ganar almas. церковь для того, чтобы они могли La iglesia находиться. existe И церковь существует, porque debe ganar almas para el reino потому de что los они
la planificación estratégica, Ни стратегическое ni el планирование, pastor, ни пастор, ni la iglesia local ни церковь existen separados. не могут существовать отдельно. Ellos abrazan a los grupos pequeños Они обнимают малые группы. y entonces los grupos pequeños producen. Gracias. И, спасибо вам большое. И поэтому Gracias. малые группы последовали плоды. ¿Cuál es el fin? Каким же является окончание? ¿Hasta dónde puede llegar un grupo pequeño? До какого момента может существовать малая группа? Un grupo pequeño Малая группа, debe bautizar. она должна крестить. ¿Cuándo? Когда? ¿Cómo? Как? Hay un proceso. Это целый процесс. ¿Qué más debe hacer un grupo Что pequeño? еще она должна делать, малая группа? Debe multiplicarse. Она должна приумножаться. Y a mí me encanta ver la multiplicación del grupo pequeño Мне очень нравится видеть приумножение малой группы. en términos de liderazgo. В терминах лидерства. Noten, el grupo pequeño debe multiplicarse Что малые группы должны en el приумножаться contexto del liderazgo. в контексте лидерства. Es decir, yo soy el líder. Это сказать, я лидер. Yo no voy a mantener solo a mis miembros como miembros de iglesia. Я не буду содержать своих членов церкви только как членов церкви. Yo voy a multiplicar mi liderazgo en ellos. Я приумножу мое лидерство в них. Y al rato, meses después, И через несколько месяцев en mi grupo pequeño, в моей малой группе todos son líderes. уже все лидеры. En México, В Мексике durante 4 décadas, на протяжении 4 десятилетий solo manteníamos miembros. мы только имели членов церкви. Se bautizaban muchas personas, Крестились люди, pero eran de unos pocos miembros de la iglesia, но только от некоторых членов церкви, que nosotros le llamamos laicos. которых мы называем миссионерами. Yo conocí a un hermano, Я знал одного брата, a un laico, одного миссионера, que en un año bautizó 250 personas, который за год крестил 250 человек. pero era el único en su iglesia. Но он был единственным в своей Y los церкви. otros И все другие, solo miran, они только смотрят. se asombran, Они удивляются. maravillados, О, удивительно такая. Да, asombrados. они удивлены. En esas décadas tuvimos mucha apostasía. В эти десятилетия мы имели очень много отступлений. De pronto aparecían líderes Не возьмись, откуда появились лидеры, que Satanás entraba en su corazón, в сердца которых входил сатана. dividían a la iglesia, И разделялась церковь. se llevaban miembros. И они забирали членов церкви. Yo estuve en un distrito Я был в одной церкви, donde un líder где один лидер en años pasados несколько лет назад se separó de la iglesia отделился от церкви y se llevó 200 miembros. и забрал с собой 200 человек. Gracias a Dios Слава Богу, que se rompió ese hilo de tradición evangelística. что разрезала все-таки эта нить, которая забирала в неправильное учение. Y a partir del año 2006 И с 2006 года dejamos de promover a unos pocos distinguidos de la iglesia. и мы уже не поощряли тех людей, небольшую группу людей, которые только работали. Y comenzamos a promover el liderazgo en los grupos Но pequeños. мы уже начали работать с лидерством, помогать вставать лидерами. Yo les dije hoy en la mañana Я сегодня вам говорил с утра, que en una reunión un hermano se levantó y me protestó. что один человек, один член церкви поднял руку и запротестовал, не хотел. A mí me tocó enfrentar a cientos de hermanos que me regañaron. И я встречался с более сотни человек, которые отрицали и не хотели слушать. Pero el problema no era el programa que estábamos Но estableciendo. проблема была не программа, которую мы предлагали. Era choque de liderazgo. Это встреча лидеров. Si antes yo era aquí el único que levantaba la mano, Если раньше этот человек был единственным, который подавал руку, ahora con los grupos pequeños yo ya no era el único.
С малыми группами этот человек уже не стал. Ahora era todo el grupo. Уже вся группа была Y активна. eso incomodó al liderazgo de muchos hermanos. И это сделало некомфортный шаг по направлению лидерства некоторых членов церкви. Los grupos pequeños cultivan el liderazgo de la iglesia. Малые группы обрабатывают лидерство церкви. Y a esto se debe И на этом основано, que grupos pequeños consolidados что малые группы, pueden establecer nuevas congregaciones consolidadas. что работающие малые группы смогут основывать новые общины. Usted puede buscar cualquier manera para tratar de establecer una nueva congregación. Вы можете искать множество способов, чтобы основывать новые церкви. Pero si no lo hace preparando líderes, Но если этого не сделаете вначале, подготавливая лидеров, y qué mejor en un grupo pequeño, чтобы они вначале создали малую группу, no podemos tener iglesias consolidadas. мы не сможем иметь действительно качественные церкви. Tenemos una misión У нас есть очень важная миссия. y ustedes han escuchado vez tras vez. И вы очень часто слышали об этом. A mí me gusta esta declaración Мне очень нравится эта цитата de Russell Burrill. и Руссела Бурилла. El enfoque de la comisión es hacer discípulos. Основное поручение – это сделать учениками. Cualquier otro producto final Любой другой результат es inaceptable para Jesús. неприемлем для Христа. Él mandó a la iglesia a producir discípulos. Он послал церковь делать учениками. Y eso es lo que las iglesias obedientes deben estar И haciendo. это то, чем должна заниматься послушная церковь. Los grupos pequeños Малые группы nos ayudan a cumplir esta comisión. помогают нам исполнить это поручение. ¿Cómo le vamos a hacer? Как мы это сможем сделать? El consejo inspirado dice: Совет служения благотворительности говорит следующее. hay en cada iglesia В каждой церкви grupos pequeños bien organizados. должны образоваться хорошо организованные малые группы. Y este es un desafío para el liderazgo de la И iglesia. это очень сильный вызов для лидерства. ¿Cómo organizar grupos pequeños y bien? Как организовать хорошо малые группы? Не просто малые группы, а хорошие малые группы. Hermanos, ya está probado que nosotros solos no podemos. Дорогие братья и сестры, уже мы попробовали. Сами мы этого не сможем сделать. Не сможем. En esa época de la iglesia en México, cuando uno o dos dirigían la iglesia, В это время, когда 1-2 человека управляли всей церковью, a mí me tocó conocer a un hermano я повстречал одного человека, que terminó diabético, который закончил диабетиком, 20 años como anciano de iglesia. 20 лет пресвитером церкви. Cuando lo separaron del cargo, Когда у него забрали его, comenzó a enfermarse. когда у него забрали его должность, он начал заболевать. Fue al médico, Он пошел к врачу, era diabético. и он оказался диабетиком. Solos no vamos a poder. Сами мы не сможем ничего сделать. Necesitamos el apoyo de la gente de la iglesia. Нуждаемся в помощи членов церкви. Y un recurso indispensable И один из ресурсов, очень важных ресурсов, en la consolidación de nuestros grupos pequeños в качественной работе наших малых групп, es el líder del grupo pequeño. это лидер малых групп. Pero los líderes Но лидеры, no nacen, они не рождаются. hay que hacerlos. Их нужно делать. Muchos de los que estamos aquí Многие из нас, которые находятся здесь, no vinimos hacia el mundo. мы не пришли просто в мир. Tuvimos que aprender de alguien. Мы должны были научиться от кого-то. Tuvimos que mirar a alguien. Мы должны были посмотреть на кого-то. Y ahí está el líder que puede ayudarnos a mover И a la в этой iglesia. ситуации был какой-то лидер. И также и сегодня существует лидер, который будет вести церковь. Pero ese líder necesita visión. Но этот лидер нужен, этому лидеру нужно иметь видение. ¿Qué visión? Какое видение? ¿Dónde la va a encontrar? Где он ее может найти? En nuestra iglesia trabajamos con voluntarios.
В нашей церкви мы работаем с волонтерами. No podemos obligar a que un hermano piense como yo pienso. Мы не можем заставить человека думать, как я думаю. Pero yo puedo ayudarlo Но я могу помочь ему, para guiarlo a Cristo Jesús. чтобы направить его к Иисусу Христу. Que adopte la visión de Cristo Чтобы он мог увидеть видение Христа. y cuando salga, И когда он выйдет, solo tendrá en su cabeza он только будет иметь в своей голове ganar almas. побеждать и приводить людей ко Христу. Ganar almas para Cristo. Приводить людей, новых людей ко Христу. Ganar almas para Cristo. Приводить людей ко Христу. El liderazgo, Лидерство. por supuesto que necesita el respaldo de la organización de la iglesia. Обязательно нужна поддержка, организационная поддержка. A mí me tocó trabajar alrededor de 5 años Был период, когда мне пришлось на протяжении 5 лет con grupos pequeños, работать с малыми группами, pero de manera clandestina. но одним особенным методом. ¿A qué me refiero? На что я обращаю внимание? Что это? Todas las actividades debían hacerse en la iglesia. Все вещи, которые мы делали, все должны были делаться только в церкви. Y miren el concepto. И посмотрите на эту идею. ¿Te quieres salvar? Если ты хочешь спастись, Vente para la iglesia. приди в церковь. ¿Quieres conocer la doctrina? Если ты хочешь узнать про доктрину, Vente para la приди в iglesia. церковь. En México В Мексике teníamos un grupo, una clase que se llamaba clase doctrinal. у нас была группа, класс, который назывался доктринальным классом. En cada iglesia funcionaba uno. В каждой церкви существовал один класс. Solo uno. Всего лишь один. ¿Por qué? Почему? Porque solo una persona Потому что всего лишь один человек es la que podía explicar mejor la doctrina. мог хорошо рассказать. Y los demás, И все остальные nadie sabe. никто не знает. ¿Quién puede doctrinar aquí? Кто может здесь рассказать доктрины? Allá el hermano. Брат, Tráiganlo. приведите его Y oren para que no se enferme. и молите, чтобы не заболел. Oren para que no se muera. Молите, чтобы не умер. Porque es el único que puede Потому что explicar la это doctrina. единственный, который может объяснить доктрины. ¿Notan ustedes? Вы поняли разницу? Hoy Сегодня yo ya no tengo que esconderme para formar grupos pequeños. я уже не должен прятаться, чтобы формировать малые группы. Cuando trabajé con grupos pequeños, le he llamado así de manera clandestina. Когда я работал с малыми группами в этой церковной... No porque era un pecado, no. Не потому что это был какой-то грех. Es porque no se acomodaba al sistema de liderazgo de la iglesia. Но я должен был прятаться, и оно не подходило под систему лидерства церкви. Por ejemplo, Например, me di cuenta que en las semanas tradicionales que se hacen en la iglesia, я увидел, что обычными неделями, которые существуют в церкви, обычными традиционными неделями, venía la semana de salud. приходила неделя здоровья. Reunía a mis ancianos. Я собирал моих членов церкви, моих пресвитеров. Hermanos, Я говорил: братья, ¿cuántas personas creen que van a asistir a la semana de salud? как вы думаете, сколько человек придет на неделю здоровья? Pastor, muy pocos. И они говорили: пастор, очень мало. ¿Cuántos? Сколько? 5. 5. 5 personas. 5 человек. Algunos ancianos me decían, pastor, ya no hagamos la semana de salud. И уже некоторые пресвитеры говорили: пастор, давайте не будем делать уже эту неделю здоровья. Entonces nos organizábamos por grupo. Cada anciano tenía un grupo de personas. Поэтому мы организовали, что каждый пресвитер имел группу. Designábamos un lugar. И мы им определяли одно место. Yo instruía al anciano. И я обучал пресвитера. Le daba los temas. Я ему давал темы. Y entonces él se iba a ese lugar con su grupo И он уже шел в это место со своей группой, para tener la semana de salud. чтобы там уже делать неделю здоровья. Y todo está planificado. Все уже спланировано. Y llega el presidente del campo И приезжает президент конференции. a anunciar eventos. Рассказать про новые мероприятия. Y decía, И говорит: hermanos, дорогие братья и сестры, vamos a tener la semana de salud давайте у нас будет неделя здоровья. en el mes de febrero. В феврале Quiero a todos los miembros aquí en la iglesia я хочу всех членов церкви
здесь, Aquí se va a llevar a cabo la semana de salud. здесь будет проходить неделя здоровья. Porque así lo decía el papel. Потому что так было написано на бумаге. Se iba el presidente del campo. Уезжал президент конференции, Y vienen los ancianos. и приходят пресвитеры. Pastor, Пастор, usted dice que debemos ir a las casas para tener la semana de salud. вы сказали нам, что мы должны будем собираться по домам, чтобы иметь неделю здоровья. Y el presidente del campo И dice que aquí en la президент iglesia, конференции здесь в церкви говорит, что мы это будем ¿a делать. quién le vamos a hacer caso? На кого нам равняться, кого слушать? Al presidente del campo. Президента конференции. Se me acabó mi plan de grupos pequeños. И мой план малых групп на этом закончился. 5 años luché 5 лет я воевал туда. y yo oraba a Dios. Я молился Богу. Ayúdanos Помоги нам, que un día чтобы один день todos creamos en grupos pequeños. мы все могли быть в малых группах. Y un día, ese día llegó. И этот день наконец-то настал. Y hoy ya no tengo que esconderme И сегодня я уже не должен прятаться, para organizar grupos pequeños. чтобы организовать малые группы. Hoy la iglesia dice, Сегодня церковь говорит, organícense en grupos pequeños. организовывайтесь в малые группы. Porque finalmente le hicimos caso al consejo inspirado también. Потому что мы наконец-то услышали то, что и послушали с того, что написал Илай. Y es un proceso. И это целый процесс. ¿De qué manera la iglesia puede respaldar al grupo pequeño? Каким образом церковь может быть поддержкой для малых групп? ¿De qué manera podemos garantizar el trabajo del líder de grupo pequeño? Каким образом мы можем гарантировать качественную работу лидера малых групп? Nosotros hemos designado Мы назначили a una persona одного человека, que se conoce como coordinador de grupos pequeños. который будет называться координатор малых групп. Esa persona es clave. Этот человек является ключевым звеном. Debe ser un anciano de iglesia, Это должен быть пресвитер церкви. pero un anciano que crea en grupos pequeños. Но пресвитер церкви, который верит в малые группы. Pero no solo que crea en grupos Но pequeños, не только тот, который только верит в малые группы. que le gusten los grupos Чтобы ему pequeños. нравились малые группы. Pero no solo que crea, Но не только, чтобы он верил в них. no solo que le guste, Но только, чтобы они ему нравились. que lo promueva, Чтобы он это провозглашал. que lo practique. Чтобы он это практиковал. Yo tuve un anciano У меня был один пресвитер en una iglesia. в одной церкви. Yo llegaba el sábado a la iglesia. Я приходил в субботу в церковь. Hermanos, vamos a trabajar en Ну, grupos братья и pequeños. сестры, мы будем работать в малых группах. Y les hacía ver la importancia de organizarnos. И я показывал важность организации малых групп. ¿Están todos de acuerdo? Все согласны? Y la iglesia decía amén. И церковь говорила аминь. Y yo me iba por aquí. И я шел в эту сторону, Y el anciano subía por allá. и пресвитер выходил с этой стороны. Y les decía, И говорил, nada de grupos pequeños. никаких малых групп. Ya se fue el pastor. Уже ушел пастор. Se fueron los grupos pequeños. Ушли малые группы. Aquí nada de grupos pequeños. Здесь никаких малых групп. No funcionaba. Тут не будет ничего работать. Pero un anciano Но пресвитер, que le guste, которому нравится, que crea, который верит, que practique который практикует это los исполнение, grupos pequeños малые группы, es clave. это ключевое. Nosotros le hemos llamado coordinador Мы его называем координатором. local de grupos pequeños. Местный координатор малых групп. Y lo hemos colocado И мы его поставили en un organigrama. в одну организационный график. Y la iglesia ve a ese anciano И церковь видит этого пресвитера como parte de la estructura de la iglesia. как часть структуры церкви. Ese anciano Этот пресвитер, puede citar a junta de líderes de grupos pequeños. он может собирать совет лидеров малых групп. Ese anciano Этот пресвитер, puede llevar propuestas a la junta de la iglesia он может приносить идеи в совет церкви, porque está considerado en la estructura de потому la что он iglesia находится в структуре церкви. allá con nosotros. Уже знаем. ¿Ok? ¿Qué puede hacer un anciano por los grupos pequeños? Что может сделать пресвитер для малых групп? Número 1. Первое. Ese anciano coordinador Этот
Этот пресвитер является координатором. debe trabajar Он должен работать. brazo a brazo, Рука под руку. hombro con hombro, Рука за руку. con su pastor de iglesia. С его пастором. A donde va el pastor, Куда идет пастор? va el coordinador. Туда идет координатор. Lo que el pastor enseña, Что пастор обучает? el coordinador Координатор lo transmite a la iglesia, a los передает líderes, церкви и лидерам. y los líderes a la iglesia. И лидеры церкви. Yo les comenté hoy en la mañana Сегодня с утра я вам говорил, que me tocó atender un distrito что мне приходилось работать в одной общине, de 52 iglesias. на одном месте с 52 церквями. Miren lo que sucede. Посмотрите, что происходит. Yo voy a la iglesia X aquí. Я пойду в церковь X. Les hablo Я им говорю de evangelismo. о евангелизме. Voy a la otra iglesia. Иду в другую церковь. Les hablo de evangelismo. Я им говорю об евангелизме. 52 iglesias. 52 церкви. Cuando vuelvo con esta iglesia, Когда я возвращаюсь обратно к этой церкви, ¿ustedes creen que se acuerda de lo que yo digo? они думают, помнят, о чем я говорил? No se acuerda. Уже нет. Yo debo tener a alguien aquí, Я должен иметь кого-то здесь, que es mi extensión, который будет моей заменой, que sabe lo que yo pienso, который знает, о чем я думаю, que busca lo que yo pienso, который ищет того, о чем я думаю, que trabaja conmigo, который работает со мной, que motiva a la gente, который меня мотивирует, que instruye a la gente. который обучает членов церкви. Es el eco Это является основным эхом, основным столбом de mi trabajo para ganar almas. для приобретения новых душ. Así es que ahora yo me voy. Поэтому я сейчас ухожу. Cuando vuelvo a esta iglesia, Когда я обратно возвращаюсь в эту церковь, lo que yo dije hace 3 meses, что я сказал 3 месяца назад, Él lo ha refrescado. этот человек постоянно напоминает. De esa manera me multiplico. Таким образом я могу примножу. Eso hace el anciano. Это работа Trabaja пресвитера. conmigo. Работает с пастором. Debe ser consagrado. Он должен быть посвященный служению. Debe trabajar en coordinación con el pastor. Он должен работать вместе с пастором. Debe trabajar en armonía con sus compañeros ancianos. Работать в гармонии со всеми руководителями отделов. Ese coordinador Этот координатор, es el que cuida de los líderes de grupos pequeños он заботится о лидерах малых групп de la iglesia local. местной церкви. Nosotros allá Мы там, hemos designado мы назначили de líderes de grupos pequeños особые встречи лидеров малых групп, que se reúne el viernes которые встречаются по пятницам después del culto de consagración. после богослужения. Ese líder, ese anciano coordinador, Этот координатор, llama a todos los líderes он собирает всех лидеров. y tiene un programa И у него есть программа. que va a cumplir con ellos. И он исполняет эту программу вместе с ними. Vamos a ver también durante estos días Мы на протяжении этих дней посмотрим. todos los elementos de ese programa del viernes. Все элементы этой программы пятничного служения лидеров. Pero ese anciano coordinador Но этот пресвитер-координатор debe asegurarse должен быть уверен, que esa reunión de líderes de grupos pequeños что эта встреча лидеров малых групп, alcance sus objetivos. чтобы они могли посредством этой встречи достичь своей цели. Ese anciano coordinador Этот пресвитер-координатор toma al director de ministerios personales de он la iglesia local берет руководителя личного служения церкви y cada miércoles и каждую среду va a visitar a sus grupos pequeños. идет и посещает малые группы. ¿Cómo están, hermanos? Как братья, Les traemos saludos de la мы iglesia. приносим вам приветствие из церкви. Ustedes son una extensión de la iglesia. Вы являетесь маленькой церковью. La iglesia los mandó para acá. Церковь вас направила сюда. En el nombre de Dios, Во имя Иисуса Христа, para evangelizar este territorio. чтобы работать на этой территории. Ese coordinador Этот координатор, toma al director de ministerios personales. этот координатор берет руководителя личного служения, Van a otro grupo и pequeño. они подходят к другому
¿Cómo están, hermanos? Как вы поживаете? Les traemos saludos Мы вам принесли de приветствие su iglesia. с нашей церкви. Ustedes fueron colocados aquí Вы здесь были поставлены como una extensión de la iglesia. как еще одна небольшая церковь. Dios los puso en este lugar Пусть Господь вас поставил на это место. para evangelizar este Для territorio. того, чтобы евангелизировать эту территорию. Venimos a orar con ustedes. И мы пришли помолиться вместе с вами. Y ese coordinador И этот va a otro grupo координатор pequeño обратно идет к другой малой группе. y le dice lo mismo. И говорит так же самое, следующее. Luego va con otro grupo pequeño И идет к следующей малой группе. y le dice lo И mismo. повторяет то же самое. El sábado, В субботу, noten bien, это очень важный момент. el sábado, В субботу el director misionero руководители отдела миссионерского служения y el coordinador и координатор, conocen bien a los grupos pequeños, они уже знают хорошо малые группы. saben qué necesidad tienen, Они знают, что им нужно. saben el desarrollo de cada grupo pequeño, Они знают о развитии каждой группы. pudieron saludar a los miembros, Они смогли поздороваться со всеми уже группами. pudieron animar al líder del grupo pequeño, Они смогли смотивировать лидера малой группы. pudieron direccionar bien el Они rumbo del смогли grupo pequeño направить по правильной дороге малой группы. y lo hicieron И они это все сделали en el nombre de la iglesia, во имя церкви, en el nombre de Dios. во имя Бога. Hay tres razones. Всего существует три причины. Hay tres razones Три причины, por las que un grupo pequeño по каким малая группа debiera ser asignado должна быть назначена a un territorio. на определенную территорию. Noten bien, porque esto es lo que a veces muchos de nuestros hermanos no aceptan. Запишите, это очень важно, потому что многие из членов церкви это не принимают. Pastor, si vamos a tener culto allá afuera, Пастор, если у нас будет служение там снаружи, ¿por qué no lo hacemos aquí en la iglesia? почему мы его не сделаем здесь в церкви? Es mejor aquí en la iglesia. Здесь в церкви лучше. ¿Por qué tenerlo allá afuera? Зачем нам делать там? Pero hay tres razones Три причины, por почему. las que el pastor, По которым por las que los ancianos de la по iglesia которым пресвитеры церкви, deben soñar они должны мечтать con los grupos pequeños, о малых группах, enviándolos fuera de la iglesia. отправляя их за пределы церкви. Número uno, Первое. un grupo pequeño debe ser enviado Малая группа должна быть отправлена como extensión de la iglesia. как еще одна небольшая часть церкви. Es decir, Это другими словами сказать. ahora la iglesia no va a tener un solo culto el miércoles. Уже в церкви не будет всего лишь одного служения в среду. Ahora va a tener dos. Уже будет два. Pero si en esa iglesia hay 5 grupos Но pequeños, если в этой церкви есть 5 малых групп, esa iglesia эта церковь no va a tener 2 cultos el уже не будет miércoles, иметь 2 служения в среду. va a tener 5 Уже cultos. будет 5 служений в среду. En el sur de México На севере Мексики decidimos que los grupos pequeños мы решили, что малые группы, se reunieran fuera de la iglesia una vez a la semana, чтобы они встречались вне церкви один раз в неделю, el día miércoles. в среду. Y cómo me regañaron los hermanos. И как меня... Sí, me regañaron. И как же интересно поступили члены церкви со мной. Porque para ellos era un pecado Потому что для них это был грех, tener un culto adventista чтобы иметь служение адвентиста fuera de la iglesia. вне церкви. No puede ser, pastor. Как же ж так, пастор? ¿Cómo es posible? Как это возможно? Ya estamos mundanalizándonos. Мы уже мир нас поглощает. ¿A dónde va a ir la iglesia? Куда идет церковь? Pero les hice ver Но я показал, que la iglesia se estaba multiplicando. что церковь начала расти. Cuando la iglesia extiende su brazo, Когда церковь протягивает свою руку, se multiplica. она умножается. Y gloria a Dios, И слава Богу. porque eso nos ha dado resultados. Потому что это нам дало результаты. Pero un grupo pequeño Но малая группа, debe irse fuera de la она iglesia должна выйти из церкви por evangelización. для евангелизации.
no solo por extensión, не только для увеличения, debe hacerlo para evangelizar. но и для евангелизации. Los primeros años, Первые года allá en mi unión, в моем унионе los grupos pequeños se iban, малые группы уходили, pero solo para hacer fiesta. но только для того, чтобы делать праздники. Solo los miembros Только члены церкви в закрытом клубе. tenían su culto У них было свое служение, y comían juntos. и они вместе обедали. Solo eso. Только это. Les hicimos ver Мы им показали, que cuando un grupo pequeño что когда одна малая группа sale de la iglesia, выходит из церкви, se va a un territorio, она находится на одной территории. debe irse para Она evangelizar. должна идти туда только с целью евангелизации. No importa la zona donde vaya. Не важно зона, куда они отправятся. Si es zona exclusiva, Если это эксклюзивно, ese grupo pequeño это малая группа. debe proponerse Они должны поставить себе за цель evangelizar esa zona. евангелизировать эту зону. ¿Cómo le vamos a hacer? Как мы это сделаем? Ese es nuestro reto. Это наша задача. Aquí vamos a ver varias cosas durante la Мы semana. здесь посмотрим много вещей на протяжении этой недели. Pero hay una tercera razón por la Но que los еще есть grupos deben третья irse. причина, по которой малые группы должны выходить. Es por proyección. Это проекция. Или как наш план. ¿Qué queremos nosotros con los grupos pequeños cuando se van? Что мы хотим достичь с нашими малыми группами, когда они выходят из церкви? Los estamos proyectando Мы их планируем, наше видение, como una nueva congregación. как новую общину. No sé cuánto tiempo le lleve. Я не знаю, сколько времени займет это. Un año, 1 год, 2 años, 2 года, 3 años, 3 года, 5 años, 5 лет. no sé cuántos años. Я не знаю, сколько лет. Pero ese grupo pequeño se está yendo Эта малая группа уходит, porque queremos que ahí потому что мы хотим, чтобы там haya una nueva congregación. появилась новая церковь. 3 razones 3 причины, por las que los grupos pequeños по которым малые группы deben ir a un territorio no evangelizado. должны не собираться в церкви, а ходить на какую-то другую территорию. Y ahí deben celebrar reuniones, И там они должны проводить por служение. lo menos una vez a la semana. Как минимум 1 раз в неделю. ¿Cuáles son esas 3 razones? Какие эти 3 причины? Proyección. ¿Ok? Extensión. Чтобы увеличить, Proyección. чтобы предвидеть Evangelización. и евангелизация. La gloria a Dios. Слава Господу. En los 2 últimos años, На протяжении последних 2 лет en mi unión, в моем унионе se han establecido мы организовали 800 nuevas congregaciones. 800 новых общин. Gloria a Dios. Слава Богу. Grupos pequeños que no querían salir de su iglesia, Малые группы, которые не хотели выходить со своей церкви, finalmente aceptaron ir. наконец-то решились и вышли. Y les gustó tanto ir a donde está la gente Им понравилось настолько сильно идти туда, где que находятся люди, comenzaron a crecer что они начали расти hasta que se convirtieron en una nueva до того congregación. момента, как они превратились в новую общину. Gloria a Dios. Слава Богу. El coordinador de grupos pequeños Координатор малых групп, debe visitar a sus líderes. он должен посещать своих лидеров. Hermanos queridos, Мои дорогие братья, el liderazgo de la iglesia лидерство церкви es bastante fuerte. – это очень большая сила. Y nuestros líderes de grupos И наши pequeños лидеры малых групп, deben contar con el respaldo de alguien. они должны ощущать эту помощь, поддержку кого-то. Deben escuchar siempre Они должны слушать всегда. que lo que están haciendo То, что они делают, es importante para el crecimiento это de la важно iglesia. для роста церкви. Los líderes de grupos pequeños Лидеры малых групп deben ser motivados должны быть мотивированы, para no desistir чтобы не сдаваться frente a los desafíos del grupo pequeño. перед теми препятствиями, которые им предстоит встретить. Un día yo estaba dando una instrucción И однажды я давал инструкции, объяснял y hablaba de las bendiciones del liderazgo en el grupo и pequeño. рассказывал о благословениях лидерства малых групп.
¿Cómo podemos gozarnos dirigiendo un grupo Как мы pequeño? можем наслаждаться, руководя малой группой? Y se paró un hermano. И встал один член церкви. Pastor, Пастор, usted dice cosas bonitas de los вы grupos pequeños, говорите красивые вещи, pero es que usted no está en mi lugar. но вы не находитесь на моем месте. Si estuviera en mi lugar, Если бы вы были на моем месте, ya se hubiera corrido. вы бы уже убежали. Le dije, ¿y en qué lugar estás? И я спросил у него, а в каком месте вы Y живете? él me dijo, И он сказал мне, en el tiempo de angustia de Jacob. я живу во время скорби Якова. ¿Cuál es ese? И что это за время? Pastor, Пастор, la iglesia me dio un grupo pequeño de 14 miembros. церковь мне дала малую группу из 14 человек. ¿Cuál es el problema? И какая проблема? 14 miembros. 14 человек! Sí, pastor, Да, пастор, es un problema, это проблема, porque todas son mujeres. потому что все женщины. Yo no puedo con 14 mujeres. Я не могу с 14 Si женщинами. no puedo con una, Если я не выживаю с одной, ¿cómo voy a poder con как 14 я смогу mujeres? с 14 справиться? Le conté mi experiencia. Я ему рассказал мой опыт. Puede ser difícil Это может быть сложно. y debes cuidar, И ты должен себя porque беречь, son 14 mujeres. потому что это 14 женщин. Pero Dios te va a dar el éxito allí. Но Бог тебе даст успех там. Un año después, Год спустя. el anciano, el pastor de la iglesia, Пресвитер этой церкви. me informó que ese grupo pequeño del hermano Он сообщил, что эта малая группа этого человека, habían ganado 15 almas. они приобрели 15 душ для Христа. O sea que ahora ya no eran 14, Уже в этот момент не было 14, eran 29. уже было 29. Gloria a Dios. Слава Богу! Nuestros líderes Наши лидеры, deben saber они должны знать, que cuentan con el respaldo de sus что у dirigentes, них есть поддержка, que lo que están haciendo что то, что они делают, es importante para el это crecimiento de la важно для iglesia. роста церкви. Entonces el pastor junta a sus coordinadores si tiene más de una iglesia. Поэтому пастор собирает всех координаторов, если у него больше одной Y se церкви. reúne por lo menos una vez al mes con ellos. И хотя бы один раз в месяц общается с ними. ¿Qué puede hacer en esa reunión? Что он может делать на этом собрании? Aquí lo vamos a ver. И здесь мы это рассмотрим. El coordinador de los grupos pequeños Координатор es un eslabón – это связывающее звено entre la iglesia. между Y церковью los grupos и pequeños. малыми группами. Por eso debe conocer las diversas necesidades del grupo pequeño. Поэтому он должен знать все нужды малых групп. Debe identificar Он должен узнавать, идентифицировать, cómo están funcionando los departamentos a través de los grupos pequeños. как могут работать отделы церкви посредством малых групп. Ese tópico lo vamos a ver también aquí. И это также мы рассмотрим. Pero ese anciano coordinador Но этот пресвитер, está al pendiente de la dinámica del grupo он pequeño. должен смотреть за всей динамикой малых групп. Entre otras cosas, Между прочими вещами. el coordinador de los grupos pequeños Координатор малых групп en una iglesia local в местной церкви constantemente постоянно concientiza a la iglesia должен обращаться к церкви acerca del trabajo organizado. и рассказывать о организованной работе. En nuestra unión, В нашей унионе los grupos pequeños малые группы han respondido a la gran necesidad ответили на великую нужду de trabajar estratégicamente, стратегически работать, pero también intencionalmente. но также работать интенсивно. No sé cómo realizan actividades de impacto aquí, Я не знаю, как здесь проводят мероприятия торжественные, pero nosotros vivíamos una problemática. но у нас были проблемы. Un grupo de hermanos Небольшая группа людей se ponían de acuerdo договаривались. y decían, vamos a dar un servicio a la comunidad. Они говорили, мы дадим какую-то помощь людям.
y venían a este lugar и приходили в это место. y daban el servicio И comunitario. помогали этим людям в этом месте. Allá meses después И месяцы спустя decían, говорили, vamos a dar una brigada médica. мы дадим медицинскую помощь. Y ya no iban a aquel lugar. И они уже не шли в это место. Ahora vienen hasta este otro И lugar. они приходили в новое место. Noten, Заметьте, meses después месяцы спустя hay que distribuir un libro misionero. нужно распространить миссионерскую книгу. Y ese grupo de hermanos И эта группа людей se ponían de acuerdo договаривались, y no iban para aquel lugar. и они уже не шли туда, Ya no venían para acá. и не шли в это место. Se iban para este otro И lugar. они приходили сюда, уже в третье место. Y yo me pregunto, И я спрашиваю, ¿cuándo van a cosechar? когда они соберут жатву? Hasta donde yo entiendo, До того момента, как я понимаю, todas estas actividades de testificación все эти служения, все это, что они делали, son semillitas это только небольшие зерна, que se siembran, которые садились, se ponen en la tierra, они ложились в землю, pero no se deben colocar allí но они не должны ложиться там y olvidarse. и забывать за них. No, Нет. yo siembro. Я сажу, Una semana después неделю спустя vengo para ver cómo está la semilla. я должен прийти посмотреть, как же Otra semana después. зерно. Еще через неделю Vengo a ver si ya germinó. я смотрю, не взошел ли росток. Otra semana después Еще через неделю yo vengo a ver si está creciendo. я смотрю, а растет ли мое зерно? Otra semana después Еще неделю спустя vengo a ver si requiere agua. я смотрю, не нуждается ли оно в воде. Vuelvo otra vez Я еще раз возвращаюсь. a ver si requiere tierra, Не abono. нуждается ли в удобрении или в земле. Pero tengo que cultivar. Но я должен заботиться. Cuando nosotros Когда мы trabajamos en grupos pequeños, работаем в малых группах, comenzamos a trabajar estratégica, мы начинаем работать стратегически, pero intencionalmente para la ganancia de almas. но наша мотивация является это приобретением душ для Христа. Hay un evento bonito que a mí me encanta. Есть одно такое событие, которое мне очень сильно En el calendario de los grupos pequeños, в календаре малых групп. en nuestra unión, В нашем унионе tenemos una fecha у нас есть определенная que se дата, llama которая называется iniciación de los grupos pequeños. «Начало малых групп». Eso es lindo. Это очень прекрасно. Pero el responsable de que esto funcione Но ответственный за то, чтобы это все случилось, es el anciano coordinador de los grupos pequeños de la iglesia local. пресвитер, координатор малых групп местной церкви. Yo les voy a hablar de ese programa también. Я вам расскажу об этой программе. Y todo lo que nosotros hacemos, И все, что мы делаем, de tal manera que proyecte al grupo pequeño. чтобы спроецировало малую группу. El coordinador de los grupos pequeños Координатор малой группы. debe asesorar a los líderes de grupos pequeños Он должен обучать лидеров малой группы. en el uso de los diversos materiales. И предлагать им различные материалы. En nuestra unión tenemos 5 libros В нашем унионе у нас существует 5 книг, que contienen todo el programa y materiales necesarios которые имеют в себе весь материал и всю программу, para que el grupo pequeño funcione. чтобы малая группа могла функционировать. Tenemos un libro que se llama Guía para líder de grupo pequeño. У нас существует книга, которая имеет название «Лидер малых групп». Y ese libro es solo para el líder. И эта книга является нужна только для лидера малой группы. Tenemos otro libro У нас другая книга есть. que se llama Programas de la Escuela Sabática. Программа субботней школы. Y ahí están todos los programas de escuela sabática del año. И там все программы субботней школы на год. Ahora, ¿por qué un líder debe conocer este libro? Почему лидер должен знать про эти? Yo les voy a explicar. Я вам поясню. Nosotros tenemos allá un sábado que le hemos llamado sábado de identidad. У нас существует суббота как одна особенная суббота. Este sábado de идентичности. identidad, Суббота идентичности. el grupo pequeño
малая группа, se va a su territorio она и отправляется на свою y территорию, ahí celebran el programa de la escuela sabática, и они там проводят субботнюю школу, el culto de adoración служение, y comen juntos. и они вместе едят. Entonces el líder debe conocer los programas de la escuela sabática. Поэтому лидер должен всегда знать все программы. Tenemos un tercer libro Третья книга, которая у нас есть, que ahora lleva el nombre de Revive. которая имеет сегодня название «Обновление». Ahí están todos los sermones del culto de adoración. Там находятся все проповеди на все служения. Tenemos otro libro Еще одна книга, четвертая, que se llama Generación Transformada. которая называется обновленное поколение. Es el libro donde están los programas de la sociedad de jóvenes. Там находятся все программы для молодежи. Entonces todos los programas de jóvenes Итак, все программы для молодежи ahí están en el libro. уже находятся в этой книге. Pero Но una vez al trimestre, один раз в квартал los grupos pequeños малые группы, dirigen el programa de la sociedad de jóvenes. они проводят Entonces el молодежные лидер del grupo pequeño малой группы. debe conocer ese libro. Они должны знать. El quinto libro Пятая книга. es el manual de estudios bíblicos Это руководство по изучению библейских уроков. para la reunión del grupo pequeño Для встреч малых групп los miércoles en в casa. среду по домам. El año pasado В прошлом году tuvimos un material precioso, у нас был чудесный материал. el estudio del santuario, Изучение по святилищу. cómo evangelizar con los temas del santuario. Как евангелизировать с помощью тем о святилище. Nuestros hermanos disfrutaron ese año estudiando el tema del Наши братья и santuario. сестры насладились временем изучения этих тем. Un maestro de la escuela de teología Один преподаватель теологического факультета presentó los temas, представил темы. los grabamos Мы их записали, y le enviamos a la iglesia, al grupo и pequeño, мы отправили их по церквям. el video Видео y el manual. и урок. 5 libros. 5 книг. El líder del grupo pequeño los debe conocer. Лидер малой группы должен знать их. Debe saber todo el material que está disponible para que el grupo pequeño Он funcione. должен знать полностью весь материал, который нужен для малой группы. El coordinador nos instruye. Координатор их обучает этому. Nosotros acostumbramos tener también una reunión bimestral de puros líderes de grupos pequeños. Мы имеем Bimestral. один раз в полгода мы имеем встречи полностью всех лидеров малых групп. Полностью. El pastor Пастор tiene la oportunidad de motivar a los líderes de grupos имеет pequeños. возможность смотивировать всех лидеров малых групп. Porque en México Потому что в Мексике un pastor tiene más de una iglesia. у пастора больше, чем одна церковь. Son contados los pastores que tienen una iglesia. Это на пальцах можно пересчитать пасторов, у которых одна церковь. Actualmente, На сегодняшний день el promedio de iglesias que un pastor в tiene среднем каждый пастор имеет es de 15, примерно в среднем 15 церквей. promedio, Это среднестатистически. 15. 15 церквей. En promedio de miembros, В среднем членов церкви на одного пастора un pastor dirige один пастор руководит a 1500 miembros, 1500 человек. en promedio, В среднем. 1500 miembros. 1500 человек в среднем. Está fácil, ¿verdad? Это легко, да? Facilito. Ok. Necesitamos algunos pastores. Мы нуждаемся в пасторе. ¿Alguien se quiere ir? Кто-то хочет ехать? Hermanos, Дорогие братья, el coordinador de los grupos pequeños координатор малых групп debe hacer que todo grupo pequeño должен сделать, чтобы каждая малая группа, sea un órgano ganador de almas. Así. чтобы каждая малая группа стала тем органом, с помощью которого смогут находиться новые души для Христа.
Este año, 2019, В этом году, в 2019 году, el 23 de marzo, 23 марта, en nuestra unión, в нашем унионе vamos a tener cinco concentraciones bautismales. у нас будет 5 точек, сконцентрированных 5 точек крещения. Y nuestra proyección И наша проекция, es bautizar 12.500 personas. наша проекция, наш проект крестить более 12 тысяч человек. ¿Cómo lo vamos a lograr? Как мы сможем это сделать? Ahora, cada grupo pequeño Сейчас задача каждой малой группы, tiene por proyección у них является как план, как проект, llevar a un candidato привести одного человека a ese bautismo. на это крещение. Solo uno, Всего лишь одного, no más. не больше. Solo uno. Одного. Imagínense, Представьте себе, 15 personas 15 человек ganando una persona. приобретают всего лишь одного человека. Es fácil Это легко. o es difícil. Или это же сложно? 15 personas 15 человек, 15 adventistas 15 адвентистов ganando a un no adventista. приобретают всего лишь одного неадвентиста. Es como cuando las hormiguitas Это примерно как муравьи, toman una migaja de pan. когда берут небольшой кусочек хлеба. Si una no la puede levantar, Если одна не может поднять, viene otra. приходит другая. Si entre dos no pueden, Если двое не viene могут, otra. третья. Y entre 15 И 15 cargan una migaja de pan. каждая сможет принести Es большой fácil. кусочек Es хлеба. fácil. Это легко. Si la oración de un justo puede mucho, Если молитва одного праведника может много, la de 15, представьте, что может gloria a 15. Dios. Это уже, слава Богу. La oración Молитва transforma corazones. изменяет, преображает сердца. Antes de venirme para acá, Перед тем, как я приехал сюда, me llamó un hermano. мне позвонил один брат. Casi me rompe el oído. Почти что мне ломали ухо. Cuando levanté el teléfono, Когда я поднял телефон, ¡Pastor! «Паста! Mi esposo ya va para el cielo. Моя жена идет до неба!» Yo dije, Dios mío, se murió. Я уже подумал, Господи, ¡No! нет! ¡Ya se bautizó! Она крестилась! Hermana, ¿cómo le hicieron? Как вы это сделали? Pastor, 20 oraciones todos los días por mi esposo. Пастор, 20 молитв ежедневно. El grupo pequeño Малая группа. se concentró en el esposo del hermano. Сконцентрировалась на этом Era человеке. un hombre duro, На этом человеке очень твердом. malo, Плохом. malo, Очень pero плохом. malo. Ну, очень плохом. Se pusieron a orar. Они начали молиться. El grupo pequeño oraba, Они молились. cada uno en su casa, Каждый в своем доме. en la mañana, С утра. al mediodía, В обед. en la tarde, Вечером. así como la comida. Как прием пищи. Oraban Они молились. y oraban Молились. y oraban Молились. y oraban. И Y молились. el hombre no se convertía. Но человек не. Más duro se ponía. И еще хуже все стало. Y la hermana les decía, И одна сестра говорила: hermanos, oren, oren, por favor, oren. пожалуйста, молитесь, молитесь. Porque mi esposo está más bravo ahora. Потому что все еще хуже. Y los hermanos después de orar ayunaron. И после этого, как они поняли, что молитвы недостаточно, они начали поститься. Después del ayuno, После поста el hombre cayó enfermo. человек упал, Lo llevaron al hospital. его отвезли в госпиталь. Cuando llegó al hospital, Когда и отвезли в госпиталь, el médico le dijo, врач сказал: usted tiene que estar aquí en el hospital 30 días. вы должны находиться здесь в госпитале 30 дней. La hermana corrió con los miembros del grupo pequeño. Эти все члены малой группы собрались. Hermanos, hermanos, И она сказала: дорогие братья и mi сестры, esposo va a estar en el hospital 30 días. 30 дней этот человек будет находиться в госпитале. Por favor, vengan todos los días. Давайте будем приходить каждый Y день. el grupo pequeño comenzó a ir todos los días. И малая группа приходила каждый день. Todos los días. Каждый день. Todos los días. Каждый день. Y el hombre, hasta que el hombre quedó mareado. И человек уже терял сознание от всего. Y un día le dijo a su esposa, И однажды он сказал: dile a esos tus hermanos скажи, пожалуйста, эти que все me vengan a bautizar. пусть придут меня крестить. Yo creo que estaré más feliz. Я думаю, что мне будет легче. Ahí le dieron de alta. И тогда уже ему его отпустили. Ya se bautizó. И он принял крещение. Por eso la hermana estaba contenta. И поэтому такое счастье было. Claro que podemos ganar almas.
personas orando. Мы можем приобретать El новых людей, Espíritu Santo молиться, va a молиться. quebrantar cualquier barrera que haya. Но Святой Дух будет рушить все барьеры. Debemos organizarnos Мы должны организоваться estratégicamente, стратегически, pero intencionalmente. но интенсивно. Y Dios va a convertir corazones. И Господь преобразует сердца. Vamos a orar. De pie, oramos. Поднимемся к молитве. Gracias, Señor, Благодарим Тебя, Господи, por la bendición de organizarnos en grupos pequeños. за благословение организации по малым группам, Por esos ancianos de la iglesia, за этих пресвитеров малых групп, que son un eslabón indispensable en el которые crecimiento. являются очень важным связующим звеном между церковью. Ayúdanos a ver este plan Церковью и малыми группами. Помоги нам увидеть этот план. como tu estrategia para ganar almas Как Твоя стратегия спасения новых душ. y llevarlas para el reino de los И cielos. помоги нам привести этих людей к Твоему славному второму пришествию. En Jesús. Во имя Аминь. Иисуса Христа. Аминь.